Довгоочікуване благо цивілізації чи знущання над людьми? Олександр Малікін, депутат Миколаївської міської ради від партії «Опозиційний блок», на камеру продемонстрував якість проведених асфальтних робіт на вулиці Флотській, що в нього на окрузі. Дорожнє покриття, тоненьке та крихке, знімається голими руками, бо ж постелили його просто на землю. Вот качество асфальта. Вот он. Снимайте. Вот, смотрите. Я, конечно, понимаю, что я делаю сейчас ужасные вещи, но я делаю это голыми руками, абсолютно. Вот как бы. Вот смотрите, какая под этим всем основа. Вот какой красивый асфальт. Сколько он пролежит. Вот я, конечно, испортил, наверное, дорожное покрытие, но я думаю, что первый дождь нанесет гораздо больший урон, нежели я вот такому качеству ремонта. Я могу пройти, наверное, на следующую сторону улицы, но я не буду этого делать. Не знаю, мне просто жаль людей, которые здесь живут. Такое свинское отношение. Здійняти місцевими мешканцями та депутатом-опозиціонером галас змусив відповідальних осіб зібратися на вулиці Флотській. Голові районної адміністрації підрядник бадьоро відзвітував, що дорогу покладено згідно проєкту. Спеціаліст технагляду підтвердив, що порушень технології немає. Місцевого жителя, невдоволеного результатами робіт, переконали, по закінченні недоліки усунуть. Здесь у нас уклон большой, бывшая железная дорога. И вся земля, можно проехать, посмотреть, уже где-то полметра она находится на асфальте. Соответственно, я, как житель частного сектора, эту землю уже начинаю подчищать, потому что на ней начинает расти трава. Она начинает портить этот асфальт, он лопается и т.д. и т.п. Нету ни бордюра. Если не предусмотрен бордюр, я понимаю, что у вас в проекте он не заложен, может быть. Да это колоссальные деньги. Я согласен. Надо хотя бы сделать отбить или какую-то вывернуть. Подождите, вы смотрите неоконченную работу. Я согласен. Мы говорим сейчас, у них есть грейдер, который вот где глина, пройдет, уберет лишнюю глину и подобьет обочиной. Вот, у вас не будет наплыва как такового глины. Я просто по тому участку, который сделан до вас. Мы сейчас говорим о неоконченной работе. Наразі техніка давно вже покинула вулицю. Сліди підрізки асфальту, вочевидь, свідчать про те, що наразі дорога в тому стані, в якому її планують представити як завершений проєкт. Та платити за таку халтуру майже 1 мільйон гривень бюджетних коштів – злочин, переконаний опозиціонер Олександр Малікін. Подрядчик должен переделать, выполнить работы эти повторно, сделать их с надлежащим качеством, безусловно, за собственный счет, уже не за бюджетные деньги. Я считаю, что ситуация должна, не просто ее нужно исправить. Я считаю, за тех, кто осуществлял надзор за этим проектом, и на сегодняшний день есть мое обращение к главе администрации, чтобы акт приема передачи работ ни в коем случае здесь не подписывались без моего личного участия и без привлечения инициативной группы граждан улицы. Я знаю, что пока такой акт не подписан, поэтому оплата не произведена еще в полном объеме или вообще не произведена. Эти работы нужно переделать, сделать их качественно, так, чтобы улица служила людям долгие годы, а не за такие средства всего один сезон, а весной уже сошла туда в реку вместе с асфальтом полностью все это покрытие. Поэтому вот мое обращение таково – переделать и наказать виновных. Між тим, за фактом неякісно проведених дорожніх робіт на вулиці Флотській, Миколаївська поліція розпочала кримінальне провадження. Та розвиток у справі буде лише у разі підписання замовником акту прийому виконаних робіт.